Залу галереї після е, ремонту. Я маю вас перепросити за те, що ми випробували ваше терпіння і не відкривалися, ми ремонтувалися три місяці. Ну, Я думаю, що зараз все буде гаразд. Е, план виставок є, глядачі є, учасники є. Перша виставка, ми відкриваємо пленерами, на, пленера, на якій у нас потім є дуже великі сподівання і є плани. середині відео. К нам приехали, Два, э, собралось 13 фотографов, которые на протяжении трех лет показывали свои выставки в муниципальной галерее. По приглашению в муниципальной галереи фотоклуба «Позитив». Все приехали с удовольствием. Все до единого, кого пригласили, все приехали. И в течение четырех дней в Хотене, в Киенице и в Могрице было творческое общение. Это не просто было travel, это не просто путешествие, это было общение, это был показ авторских коллекций, причем круглосуточно, день и ночь. Это был обмен творческими энергетиками, проводились мастер-классы. Ну и, конечно же, как, как не поспорить. О вечном, о прекрасном и о судьбе современной украинской фотографии, которая движется сейчас в разных направлениях. Если посмотреть на вот эту сумбурную, на первый взгляд, экспозицию. Здесь представлено 60 работ, 23 автора представили. Здесь у нас есть, вот, пожалуйста, ручная фотография молодежь, вчера сразу спросила. А тут что, все на цифру? Вот это 5 работ, единственный автор, который, которого показали все 5 работ, ручная печать. Здесь есть пленочная, вот Саша Белявский, пожалуйста. Здесь есть пейзаж представлен. Здесь есть подводная фотография Сережа Бугаенко, автопортрет. Человек, который кормил ухой и попутно еще плавая под водой, еще себя сфотографировал. Здесь есть жанр, здесь есть стрит-виница, здесь есть натюрморты. с открытием новой галереи наша первая выставка здесь. Знаковая выставка. Я думаю, что большому кораблю большая торпеда. Так пусть эта выставка будет как началом, скажем, деятельности обновленной галереи. Ну, за выставку говорить сложно, надо смотреть. А по поводу пленера я расскажу, что такого мы ни разу не проводили в таком формате. Нам было очень сложно в первый раз организовать, узнать, как все это. Людей было желающих очень много. Кроме Сумской команды, значит, желающих с Украины приехать было очень много. И мы многим отказали, потому что мы не знали, насколько люди контактные, насколько они ну, вот, могут работать в команде, в коллективе, там, ночевать значит, на выезде, скажем так палатка, без да, удобства. Это без удобства, скажем так, и, но проверенных людей пригласили и ни в одном и не разочаровались, ни, ни о другом человеке не пожалели. Пожалуйста, Пытался пожалуйста, как бы идею, идею довести, что это дело очень полезное для города Сул, потому что приезжает новая фотография со своими новыми взглядами, новые ракурсы, новое видение всего того, что мы уже привыкли каждый день видеть в нашем городе, в нашей области, мы можем проходить мимо этого, не замечая, люди приезжают из других городов, отыскивают какую-то изюминку, какой-то новый ракурс, новое видение, новую какую-то постановку, по поэтому эта идея давно витала в умах клубов а «Позитив». Жалко, что город не присоединился к нам в прошлом году, но и мы осуществили это собственными силами, благодаря э, усилиям Куба. Э, в 2011 году э, будет еще один планер, на который выделены деньги, целых 15 тысяч гривен. Я думаю, что за эти 15 тысяч гривен мы сделаем очень много, потому что бюджет э, прошлого планера был намного хромнее поэтому мы сможем пригласить да. больше, и больше количество. гостей и посвятить этому больше времени и выставки да, будут да. еще и я думаю что если все у нас хорошо получится то это, вполне будет ежегодным и будет какой-то уже статус иметь и завершаться фотокома, фото хотелось бы, да, то есть вы выставка отлично она повесила неделю не дверя. А Свернулось, но уже какой-то вот печатный документ в виде какой-то брошюры.